вами канал Фронтовая кинолетопись, и в сегодняшнем выпуске мы будем говорить о забытом котле 41 года. В конце августа, в ходе финского наступления на Карельском перешейке, у деревни Парлампи были окружены и разгромлены части отступавших из Выборга 3 советских дивизий 23-й армии. 20 августа 41 года преследуемые финскими частями 123-я и 43-я стрелковые дивизии по приказу Ставки взорвали пограничные укрепления и начали отход в район севернее Выборга. В ночь на 25 августа финны успешно провели морскую десантную операцию, высадив на противоположном берегу Выборгского залива 8-ю пехотную дивизию, при этом не имея в этом районе Балтики ни одного крупного надводного боевого корабля и значительно уступая в численности авиации. Несмотря на огонь береговых батарей и действия авиации, сорвать переправу не удалось. Закрепившись на плацдарме в районе высадки, финны перешли в наступление. В то же время части 115-й и 123-й стрелковых дивизий получили приказ нанести контрудар из района южнее Выборга на Воу-Сальми с целью ликвидировать плацдарм, занимаемый финскими войсками. Контрудар успеха не имел. К исходу 26 августа финский десант овладел станцией Кемяри, а также установил контроль над Приморской дорогой между Выборгом и Коивисто и железной дорогой Выборг-Ленинград. В результате южнее Выборга, в лесном массиве, между деревнями Парлампи и Мятся-Кюля в окружении оказались 3 стрелковых дивизии, 82-й полк НКВД и 101-й артполк резерва главного командования. Окруженным войскам было приказано уничтожить боевую технику и через лесной массив у деревни Парлампи отходить на Ленинград. Части войск удалось пробиться к поселку Коивисто, откуда они перебрались на остров Бьорке, обороняемый частями Выборгского укрепленного сектора. Значительную часть советских войск все же успели эвакуировать морем, но многих в конечном счете ждал плен. В центральной и западной частях Карельского перешейка, по словам командующего северо-западным направлением маршала Ворошилова, отступление фактически превратилось в бегство. Дороги были забиты обозами и тылами. У Парлампи также ситуация усугублялась тем, что в котел угодил и корпусный 101-й артполк, вооруженный тяжелыми гаубицами-пушками МЛ-20 калибра 152 мм, которые не были предназначены для контактного боя с противником. Приходилось на ходу из взводов управления дивизионов батарей создавать роты охранения матчасти. Полностью отсутствовала разведка. Зная направление отхода, финны прицельно обстреливали колонну на всем маршруте. В течение 3 дней наши войска вели упорные бои с целью вырваться из окружения. Подразделения финских 25-го и 5-го пехотных полков отразили все атаки и начали зачистку местности. Утром 30 августа командование 43-й стрелковой дивизии приняло решение отделить матчасть от обозов, поставить в голову танки и батальонные полковые орудия и, ведя огонь схода, пробиваться вперед. Финны пропустили авангард, 65-й стрелковый полк оторвался и прошел вперед, а главные силы, состоявшие в основном из матчасти артиллерии, колесных машин и обозов, были остановлены минометным и пулеметным огнем на северо-западной окраине леса в 2 километрах от станции Соммы. Отступающие войска буквально сбивались в кучу. Артиллерийской и матчасти было так много, что развернуться для боя было невозможно. Подразделения несли большие потери. С каждым часом котел продолжал сжиматься. Наши части держали рубеж обороны радиусом не более 3 километров. Стоит отметить, что не имея разведданных о позициях финнов, красноармейцам приходилось вести огонь практически вслепую. Тем временем финские войска плотным кольцом охватили весь район обороны дивизии. 1 сентября 1941 года командир 43-й стрелковой дивизии Кирпичников был контужен и при попытке выйти с небольшой группы бойцов из окружения в бессознательном состоянии попал в плен. Положение 43-й стрелковой дивизии стало безнадежным. Позднее финны вспоминали, что перед ними открылось зрелище, которое они никогда не забудут. Вся местность у Парлампи была заполнена боевой техникой, автомобилями разных конструкций, тяжелой и легкой артиллерией, танками, тракторами и огромным количеством различного вооружения. Посреди этого хаоса
Блуждали тысячи лошадей. С разных сторон большими и малыми группами с поднятыми руками шли красноармейцы. Местами еще продолжалось очаговое сопротивление. Некоторые фанатики отчаянно сражались до конца. Всего в ходе боев в окружении у деревни Парлампи советские войска потеряли около 7 тысяч человек. В плену оказалось более 9 тысяч красноармейцев и командиров. В качестве трофеев финны захватили 164 орудия различного калибра, включая 40 орудий МЛ-20, 21 танк, 6 броневиков, 146 тракторов и более 450 грузовых автомобилей. Общие потери финнов составили более 3000 человек. Командир 43-й стрелковой дивизии кирпичников стал единственным советским генералом, попавшим в финский плен за время Великой Отечественной войны. В 1950 году он был осужден за измену родине и приговорен к высшей мере наказания. На фоне тяжелых поражений Красной Армии летом 1941 года котел у Парлампи до сих пор является забытой страницей начального этапа Великой Отечественной войны.